Всех приветствуем на канале «Советы для здоровья». Желаем вам крепкого здоровья и хорошего настроения. Почему человек храпит и как избавиться от храпа? Каковы причины храпа у мужчин и женщин? Кто-то считает храп болезнью, кто-то пустяком, не стоящим внимания. На самом деле, это патологическое состояние организма, отклонение от нормы, и с этим явлением нужно и можно бороться. Давайте рассмотрим факторы, влияющие на возникновение храпа. В первую очередь, это особенное строение гортани и носа. Как правило, храпят люди с зауженным горлом, разросшимися аденоидами и полипами в носу. Способствует возникновению храпа искривление носовой перегородки, врожденные или же приобретенные, а также хронический насморк. Лишний вес также увеличивает риск появления храпа, так как излишки жира сдавливают и сужают горло. Возраст увеличивает процент храпящих как среди мужчин, так и среди женщин, ведь со временем мышцы дряблеют и частично прикрывают дыхательные пути. Курящие и злоупотребляющие спиртными храпят чаще и громче, так как курение сужает просвет гортани, а алкоголь расслабляет стенки горла и мягкого неба. Аналогично действуют снотворные средства. Люди с неправильным привкусом или травмированными челюстями испытывают проблемы с храпом в большинстве случаев. Сильная физическая усталость и долгое отсутствие сна также служат факторами появления вибрирующих звуков. Давайте посмотрим на последствия храпа. Помимо того, что храпящий человек вызывает сильнейший дискомфорт у тех, кто рядом с ним находится, он невольно наносит вред и своему организму. Ткани человека испытывают постоянный дефицит кислорода, от чего страдают все органы, особенно мозг и сердце. Храп иногда является признаком опасного явления, частичной остановки дыхания. При этом вздох на несколько секунд приостанавливается. И так происходит 300-500 раз за ночь, что приводит к хроническому недосыпанию, ухудшению памяти, резкому снижению работоспособности и интеллекта. Как можно лечить храп в домашних условиях? Иногда простое изменение положения тела значительно уменьшает звуковую вибрацию. Для этого исключает сон на боку или на спине, в зависимости от той позы, которая провоцирует храп. Спокойно спят на животе. Очень часто тучные люди начинают значительно меньше храпеть при снижении веса и занятиями на улучшение тонуса мышц шеи и плеч. Избавление от пристрастей к табаку и алкоголю в большинстве случаев помогает избавиться от храпа. Порой проведение совсем несложных манипуляций позволяет избавиться от храпа и всю ночь спать спокойно как самому нарушителю тишины, так и его несчастным домочадцам. Если заложен нос, обязательно его прочищают, высмаркивают, закапывая назальными каплями или промывая ноздри раствором морской соли, 1 чайная ложка соли на стакан воды. Перед сном отжимают стакан капустного сока и перемешивают его со столовой ложкой качественного меда. Пьют непосредственно перед тем, как уснуть, курсом в 6 месяцев. Благодаря витаминам, которыми богата капуста, особенно витамину Е, отвечающему за состояние слизистых человека, а также насыщенному ферментному составу меда, тонус мышц гортани со временем улучшается. Вместо сока можно на ночь съедать салат из мелко нашинкованной капусты, добавив в нее мед. Отличным и очень приятным средством в борьбе с храпом считается пение. Самое обычное громкое исполнение различных песен очень хорошо помогает. Причем вокал должен повторяться регулярно и продолжаться в течение 30 минут. Пение очень укрепляет тонус мышц гортани, подтягивает их и не дает западать и вибрировать мягкому небу. Как ни странно, очень хороший эффект в борьбе с храпом достигается однодневными голоданиями, 1 раз в неделю. При этом можно пить сколько угодно теплой воды. Благодаря такой диете организм, в том числе и носоглотка, хорошо очищаются от слизи, дыхание во сне становится свободным и бесшумным. Используют также настой дубовой коры из цветков календулы или же ноготков. Берут по столовой ложке сырья и заливают 2 стаканами кипятка. Настаивают под крышкой пару часов, после чего процеживают. И после каждой еды полощут рот и горло настоем и особенно тщательно перед сном. Дубовая кора повышает тонус мышц горла, а календула смягчает и снимает воспалительные процессы. Благодарим вас за то, что были с нами.
заходите на наш канал и подписывайтесь. До скорых встреч!